Аврааму дает это новое имя. И у этого человека жизнь полна смущения. Он, который хотел бы иметь наследника, все еще бездетный. Сто лет уже ему. А он, сына родного, настоящего, еще не имеет. И Бог говорит, я дам тебе, сына. И чтобы ты был уверен. Я тебе имя новое дам. И называя его этим новым именем, Бог желает веру его взрасти. Что каждый раз, когда он будет с кем-то знакомиться, как мы когда встречаемся первый раз, первое, что мы делаем, значит, руку говорим, как меня зовут, и знаем а вас как зовут? И вот теперь Авраам, когда с кем-то из этих племен языческих знакомился, он говорил, я Авраам, а где твой сын, а где твои потомки? Вы чувствуете, Бог желает, чтобы в имени звучала весть. Весть, которая действительно будет вдохновлять как самого носителя, так и тех, кто слышит это имя. Мы находим в Священном Писании, конечно, и другие истории, когда люди хотели бы дать другие имена их носителям. Я думаю, что книга пророка Даниила для каждого адвентиста седьмого дня очень хорошо знакома, поскольку на этой пророческой книге многие исследования библейские мы проводим, семинары проводим. А вы помните, что начинается описание книги пророка Даниила с того, что в плен были взяты многие молодые люди, причем из княжеского рода, и попав в Вавилон, царь Новоподоносор назначил им особое обучение, поместил их в особое учебное заведение и что-то предпринял с именами. Помните? и три его товарища. И вот что говорит первая глава книга про Даниила, и там в шестом стихе, шестой и седьмой стих, между ними были сынов иудиных Даниил, Анания, Мисаил и Азария. И переименовал их начальник Евнухов Даниила Балдасаром, Ананию Сидрахом, Мисаила Исахом и Азарию Авгенатом. Скажите, а что, в общем-то, за этим стояло? Что этим вавилонянам трудно было имя это произнести? Или нечто другое? В именах этих молодых людей звучала определенная весть. Как, например, Даниил означал знает, что значит мое имя. Бог мой судья. Да, судья мой Бог. Да? Бог мой судья. Вы вдумайтесь, что значило, если бы Даниил каждый день в этом вавилонском языческом плену только произносил одно свое имя. Уроки идут, и его поднимают. Отвечать, учитель призывает его отвечать. И называет Даниил. Что значит? Вы понимаете, какая опасность для язычества, оказывается, таилась только в одном имени, когда Даниил или кто-то произносил его. В стране, которая была победительницей, те, кто славили Бога, своего Бога, пало. вдруг кто-то именем своим свидетельствует о живом Боге. Боге Авраама, Исаака, Якова. Боги евреев, которые были порабощены и теперь уведены как пленники в чужую страну. Окажется, произнеси только имя, и все становится на места. Оказывается, скажи, кто ты есть, и все становится в правильном понимании. Что хотя в жизни не все складывается хорошо, Бог есть судья, который знает правильно, верно, честно, правдиво судит поступки людей, и Он совершит окончательный суд. Не эти цари, поклоняющиеся идолам, будут вершить судьбу Израиля. Нет, Бог позволит. Тема обстоятельства. Бог мой судья. Как многих волнений избежали бы вы, если бы вы помнили о том, что имя порой Даниил уже говорит о многом.